Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Se Nanda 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 Bande Radhika Charana Dayam Gopiyano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vāñśā kalpataru vasya kipā sindhu bevacha patitānaṁ pāvane bhavaśna vibhyo namo namah mukhaṁ karoti vācālaṁ pangum laṁ haitagirim yat kipātam haṁ bandhi paramānanda madhavam brindāvai tulside vai piyāvai kesavasacha Shna Bhakti Pade Devi Satya Vattvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naranchaiva Narottamam Deving Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Katho Padeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varun Deyam Sada Paribhavagnam Abhishtatuham Tethas Padam Siva Virenchenutam Saranyam Vitatiham Panotopal Bhavadiputam Bande Mahapurushate Charuna Arvindam Yat Pada Pallavanakachandamani Chataya Bispurji tokama pigobodu swadarshi Purnanuragura sasagura saramurtihi Saradikamai kada kipam karas Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktabinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktabinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulambita Bhujau Kanuka Budhato Sankirtanai kapitaro kamala yatakshu Vishambaro dijabaro jugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhagaro Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavan Rupe Na Sada Naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priya manango mada puharam Varana sipurapati bhajavi shanatham Vagi sajusha badane Lakshmi jasacha bhakshasi Yasyaste de sambhid Tvam nishingamaham bhaji Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare
Tadeva Ramyam Ruchiram Navam Navam Tadeva Shashadamanuso Mahasavam Tadeva Sokaranava Sosanam Ninam Jaduttamas Loko Yaso Onugiyati Tadeva Ramyam Ruchiram Navam Navam Tadeva Shashadamanuso Mahasavam Tadeva Sokaranava Sosanam Ninam Jaduttamas Loko Yaso Onugiyati Гаудия Гошти Пати. Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Тхакур Прабхупад Парамамса Джагват Гуру сказал, обусловленным душам практически невозможно выйти на связь с Бхагаваном, который является бесконечностью, Анантой. Гаудия Гошти Пати Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Тхакур Прабхупад Парамамса Джагват Гуру сказал, маленьким обусловленным душам, им практически невозможно выйти на связь с Хари Анантой, Хари Рупа Анантой, с Ананта Девой. Практически невозможно. Тем не менее, это возможно. Поэтому нам не следует терять надежду. Есть у нас такой шанс. Вот почему Бхагаван, он является здесь в форме преданных, в форме гуру вайшнавов. Он также снисходит сюда как шастры, как дама, нама, все проявление Бхагавана. И как возможно, Бхагаван, он бесконечный, а мы очень маленькие. Как нам выйти на связь с ним? Поэтому Бхагаван, он нам все вот это предоставляет. И приводится такой пример. На небе сияет солнце, и оно в 14 лак раз больше солнца, больше земли. И Бхагаван помещает солнце на такое расстояние, на котором мы получим все, что нам необходимо. То есть, например, солнце сияет, и мы получаем его свет. И солнечный свет нам приносит благо, иначе как мы будем существовать без солнечного света? То есть на Земле существует жизнь, потому что благодаря солнцу. И Бхагаван поместил солнце на такое расстояние, что у нас оптимальная температура, и мы можем подстроиться как положено. Мы можем выращивать всякие всякую агрикультуру. Но если бы солнце было ближе к земле, тогда все было бы сожжено. Если вы построите самолет платиновый или космический корабль из платины, то это все, он расплавится. К солнцу не подойти на близкое расстояние. Там постоянно реакции всякие происходят, взрывы. Если бы солнце, оно находилось на более дальнем расстоянии от Земли, тогда мы не смогли бы выжить. Поэтому Бхагаван, он все устроил таким образом, что несмотря на то, что это невозможно выйти на связь с Бхагаваном, тем не менее, говорит Прабхупада, Бхагаван дал нам слуховой аппарат, силу слушания. Мы не можем выйти на связь с Бхагаваном с помощью наших материальных органов чувств. Но дело заключается в том, что Бхагаван дал нам одну вещь, которая называется слуховой аппарат. Почему Бхагаван нам дал эту возможность слушания? Зачем? Кто-то может слушать харикатху, киртан. И орган слуха, он обладает некой особенностью, которой не обладают другие органы чувств. Бхагаван нам дал такую возможность.
дал нам этот аппарат слуховой. Изначально мы не можем воспринимать харикату, она отражается от наших ушей. Но если мы искренне, то мы тогда сможем слушать харикатху. Ложное эго, оно может быть, но если мы предадимся на 100%, то это уже хорошо. То есть даже если мы на 50% преданы, то это уже хорошо. Поэтому сегодня или завтра мы добьемся успеха. Когда рождается ребенок, у него не развиты органы чувств в момент рождения, но его уши, они уже работают. То есть если вы захлопаете в ладоши, ребенок сразу закрутит головой. То есть это особое... привилегия, которую Бхагаван дал. Ребенок, когда только рождается, у него все органы чувств, они неактивные, но уши, они работают. И вот это, благодаря ушам можно слушать о Пракрита Шабда Брахму. И Прабхупада объясняет, что у нас нет других путей. То есть у нас один единственный путь. Это Шабда Брахма. Нужно слушать Харикатху. Если вы будете слушать Шабда Брахму, может быть, вначале вы не будете ничего понимать, но если вы продолжите слушать, тогда вы почувствуете, что в вашем сердце случаются какие-то реакции, после чего вы начнете все осознавать постепенно. Таким образом, у нас есть такая возможность выйти на связь с Бхагаваном. И благодаря общению с великими преданными мы постепенно получим силу нашего баджана. Сначала нам нужно взять под контроль наши органы чувств. Для начала нам нужно взять под контроль наш ум, наши органы чувств, взбалмошные. Вчера я говорил о Шримад Бхагаваджи Махапуране, как Бхагаван сказал. Бхагаван привел столько много примеров различных личностей. Кто-то из них демон, кто-то ракшас, кто-то животное, кто-то птица. И они ничего не знали о баджане. Но, тем не менее, благодаря сатсанге, они достигли лотосных стоп Бхагавана. Бхагаван сказал, вот все вот эти личности, им удалось достигнуть моих лотосных стоп. Но это не означает, что... что случай каждого, он один и тот же. То есть, возможно, да, хорошо. Они достигли лотосных стоп Бхагавана, но их бхакти не одинаково. Не одно и то же. В Брихат Бхагаватам Рите я это объясняю. Я не знаю, слушаете вы эту харикатху. И это причина, по которой Санатана Госвами, он написал такую большую книгу. То есть там с самого начала Санатана Госвами нам приводит различные примеры, то есть совершает анализ сравнительный разных настроений, разных видов бхакти. То есть он начинает с кармы мишра бхакти, потом гьяна мишра бхакти. И даже когда бхакти, оно чистое, без абилаши, без желаний, то даже в том случае бхакти, она настолько многогранная, то есть различные, существуют различные вкусы. Бхакти разных людей, оно не одинаковое. Бхагаван, ему нравится... Ему нравится получать новый вкус от новых преданных. То есть он наслаждается разными вкусами бхакти. Бхагаван
Он позволяет им, то есть Бхагаван дает свою милость им, после чего Бхагаван ждет. О, дайте-ка я посмотрю, чем они будут заниматься. Как когда маленький ребенок, он только начинает ходить, он падает. И мать или отец, они его зовут издалека, иди сюда, иди сюда. И он опять начинает идти, и потом опять падает. Таким образом, Бхагаван, он вдохновляет. Я много раз об этом говорил, что многое зависит от наших предыдущих самскар. Мы можем получить как бы желание действовать негативно или позитивно. То есть все зависит от наших самскар. Ваша бхава может активизироваться, то есть Бхагаван нас не вдохновляет на совершение греха или благостных, благочестивых поступков. Бхагаван не говорит нам не грешить, не совершать благостные поступки. Он говорит, придите все, идите все ко мне. Хорошее или плохое, все, что бы вы не совершали, это причина вашего заточения в материальном мире. Наротам Такур пишет, пунья значит благочестивые поступки. Не говорите о благочестивых поступках. Почему благочестивые поступки, они хорошие? Почему мы не должны о них говорить? Они также опасны. Грех опасен, но также и благочестивые поступки, они опасны. Если вы будете совершать благочестивые поступки, это будет причина вашего заточения. О, Махарадж, ну это же классно. Я совершаю много хороших поступков. Хорошо, не проблема, но у благочестивых поступков будет реакция. То есть и благочестивые поступки, они вас заточат в карма-марге. Вы будете наслаждаться, вы сделали много хороших дел, вы можете подняться на райские планеты. Наротам Такур, он пишет в киртане. Не говорите о благочестивых поступках. Если вы будете о них говорить, ну, то есть, если вы будете их совершать, то это будет причина вашего заточения. И Бхагаван говорит, я вам не сказал не делать ни хорошие поступки, ни плохие. Я вам всего лишь сказал, идите ко мне. И последнее наставление Бхагавана Шри Кришна, каково в Бхагавад-гите? Сарва дарванам паритьяджа, мамакам шаранам враджа, агам твам сарва папибью мокшаимам масуча. И тогда у вас может возникнуть вопрос, а что ты так с самого начала об этом не сказал? Зачем ты нам много столько всего рассказал, и потом в конечном итоге ты нам сказал оставить все? И Бхагаван объясняет, я говорю обо всех процессах, потому что в материальном мире дживы обладают разным адикарам, разным уровнем. То есть твой уровень, он не один и тот же с уровнем другого человека. То есть у нас у всех разный уровень. То есть если мы создадим всеобщую платформу и дадим, ну, как сказать, будем ожидать, что все люди должны следовать одному и тому же пути, это не есть хорошо. Бхагаван дает возможность всем и каждому прийти к нему. Предположим, у этого человека вот такой уровень, и тогда Бхагаван для него говорит вот это, и он, благодаря вот этому процессу, он может двигаться вперед. Маленький мальчик, когда он начинает обучение, что он может выучить? Он может научиться алфавиту, но если вы ему начнете сразу мастер преподавать, то есть он ничего не поймет. Когда маленький мальчик, когда отец устраивает ему вот эту самскару, когда он начинает, впервые берет ручку в руки и начинает писать. Я тоже сделал такую, эту самскару одному ребенку, я стал с ним писать. Это не инициация, это самскара одна. Вайшнавы меня попросили: «О, у меня есть внук, пожалуйста, благослови его и сделай, проведи эту самскару, этот ритуал с моим внуком». В общем, я взял руку ребенка,
И я стал писать вместе с его рукой. И мелом мы написали А-А-К-К-А. Это такое правило в ведической культуре. Почитайте в Чайтанья Бхагавате, в Чайтанья Чаритамрите. Махапрабху точно так же, он, как бы ему провели все эти ритуалы. Один пандит пришел, и он рукой Махапрабху помог ему начать писать. И после чего начинается обучение. Если мы не выучим алфавит, то как мы начнем наше обучение? Но если ребенок пандит поможет ему написать все вот эти буквы алфавита К, А, А, К, К, если ребенок начнет с ним сражаться, а кто сказал, что это А, это К, докажи мне, что это А, Б, В. Если ребенок маленький, с самого начала начнет ругаться с пандитом, а кто сказал, что это А, это Б? Я тебе не верю. Если ребенок начнет спорить таким образом, он никогда не сможет начать свое обучение. Он не попадет ни в школу, ни в колледж, ни в университет. И также работает с неофитами. Сначала им нужно поверить. Нужна изначальная вера. И потом в процессе слушания они поймут, они осознают все эти вещи. Даже если алфавит — это ничто, это просто инструмент, но алфавит вам поможет пойти в университет также и получить диплом, мастер или бакалавр. Алфавит — это своего рода основа. Без алфавита вы не сможете получить никакой титул. Это очень важная вещь. То есть, если мы с самого начала не поверим гуру Вайшнавам, то мы не сможем прогрессировать в духовной жизни. То есть нам нужно иметь вот эту вот предварительную веру, потому что мы ничего не понимаем, мы не знаем ничего. И постепенно тогда вы осознаете все постепенно. Но вначале нет. Но искренность — это самая главная вещь. Если нет искренности, то нет и никакого даже вопроса Харибаджана. Искренность и Гуру Сева. И тогда вы получите могущество своего Гуру Дева. Все, что я способен сделать, я все это получаю по силе Гуру Парампары через вот этот канал. Через Гуру Дева ко мне все приходит. Если... И единственный способ выйти на связь с Бхагаваном — это Шрота Панта. Я не хочу никого критиковать. Иногда мы видим, что большие проповедники в соответствии с их собственным пониманием, они большие проповедники. Но Бхагаван, он их не признает как больших проповедников. Он не глупец. Но в соответствии с их собственным или с вашим пониманием, они большие проповедники. Но вы не смотрите на то, каким образом он проповедует. Он применяет какой-то новый путь, объясняет новый путь. В проповеди это запрещено. Проповедь должна происходить посредством Шрота Панты. Кто дал вам право говорить об какой-то новой философии и обманывать людей? Кто вам дал такое право? Наш баджан в Бхагаватам, Бхагаван говорит, что когда человек, он не под руководством гуру Вайшнава, он подобен животному. Когда вы покупаете животных на рынке, корову, лошадь и так далее, есть в ваших странах рынки, в Матуре есть такие рынки. В Кришнанагаре вы можете купить корову или козла или осла. Вы можете пойти на рынок и купить этих животных. И, предположим, сегодня вы купите быка, чтобы заниматься на полях, выращивать всякие культуры различные. И таким образом
вы покупаете это животное в вашем городе, и вы привозите его себе домой, и вы оставляете животное, этого быка, под солнцем палящим, и вы, предположим, вы не даете ему ни воды, ни еды, и животное, оно привязанное, остается под палящим солнцем, и у него ничего не остается делать, то есть он только ждет, когда же мне дадут воды. Он страдает и ждет. И таким же образом в Бхагаватам написано, Гурупад Падма, он всегда это подчеркивал, когда животное продают на рынке, у животного больше нет личных нравится и не нравится, то есть он обязан что-то делать, его никто не спрашивает. Таким образом, Гурупад Падма, он давал мне один пример, объясняя, что такое шаранагати. Он меня спросил, ты знаешь, что такое шаранагати? И я сказала, Махарадж, дай мне, пожалуйста, приведи пример, чтобы я осознал от сердца. Возможно, я что-то понимаю, но твой пример, он будет более практичен. И Махарадж тогда спросил, что это? И я ответил, это твоя данда, саньяс данда. Это твоя саньяс данда, палка. И Махарадж спросил, и как долго она будет стоять, опираясь на стенку? И я ответил, пока ты ее не возьмешь в руку, пока ты ее там будешь держать, она там и будет стоять. Тогда Махарадж сказал, если я положу эту палку на кровать, то что случится? Палка будет лежать на кровати. Как долго? Пока ты ее не передвинешь. И он сказал, таким же образом, постарайся понять, если ты не лицемер, люди могут тебя атаковать, говорить о тебе всякие плохие вещи, позволь им так поступать. Люди будут постоянно вас критиковать, они не станут вам помогать. Даже ваш отец, мать, муж, никто вам не поможет. Вы только сможете получить божественную помощь от гуру и вайшнавов, и вы тогда осознаете и получите зеленый свет в вашем баджане. Если вы осознаете этот момент, никто в этом мире, сын, отец, дочь, муж, жена, никто по-настоящему не может вам помочь. А что значит помочь? Они могут помочь вашему телу, они могут помочь чем-то, что связано с телом. Но когда вы получите помощь, которая, благодаря которой вы возвысите свое сознание, тогда вот этот человек — это ваш гуру, тот, кто помогает вам возвысить ваше сознание. Тот отец, он является отцом, кто поможет возвысить мое сознание. Та мать является матерью, кто поможет мне возвысить мое сознание. Но если они не в состоянии это сделать, то это все бесполезно. Поэтому Гурупад Падма, он постоянно говорил об этом. Он объяснил, вот это шаранагати. Пусть люди тебя критикуют, не обращай на это внимания. Попытайся быть в мире с самим собой. То есть ты честен, ты откровенен или ты лицемер? Если ты искренен, тогда сегодня или завтра ты достигнешь успеха. Шикая Шаранагати Бхактира Прана. Бхактинот Такур пишет в Киртане. Шикая Шаранагати Бхактира Прана. Научи меня шаранагати, что является жизнью бхакты. Это жизненно важная вещь в преданном служении. Это ваше самопредание, шаранагати. Шикая шаранагати бхактира прана. Душа и жизнь вашего баджана — это шаранагати. Если у вас нет шаранагати, то у вас нет ничего. Вы можете быть очень умным, можете быть богатым, иметь большое положение, но все в конечном итоге равно нулю. Потому что в любом случае вы оставите это тело, и все ваши титулы, все ваши качества, вы их потеряете. Когда закончится тело, закончится все остальное. Но шаранагати, оно всегда будет с вами. И это самый главный помощник.
Возможно, в этой жизни вы не достигнете совершенства. Возможно, вы дойдете до какого-то уровня. Хорошо, в следующей жизни, говорит Бхагаван Шри Кришна, хорошо, в этой жизни он поднялся до этого уровня. Тогда в следующей жизни он получит новую возможность. Бхагаван говорит в Бхагавадгите, он дает это обещание. Хорошо, он достиг этого уровня, я тогда дам ему другую возможность. И с того момента он продолжит свой путь. Но только в том случае, если он следует санатана дхарме, не другим видам дхармы. Будьте внимательны, если кто-то следует санатана дхарме, бхагават дхарме, но не достигает совершенства, достигает, например, какого-то уровня, тогда в следующей жизни он получит другой шанс. С того момента, где он оставил, он начнет в следующей жизни. Все, что вы слушаете, все, что вы изучаете в связи с Харибаджаном, оно ничего не будет разрушено. Но, конечно же, если вы не будете совершать вайшнава-апарадху, то есть как бы вы ни продвинулись, это все останется с вами, потому что это бхагават-дхарма. Результат всего того, что вы сделали в отношении Харибаджана, ну, он с вами останется. Все будет, будет следовать за вами, все это богатство. Но когда вы изучаете какое-то материальное знание, например, атомную науку или еще что-то, то оно с вами не продвинется. Может быть, вы сохраните какие-то самскары, то есть предрасположенность, но само знание вам придется заново изучать. Но, предположим, в этой жизни вы научились, вы что-то осознали, что-то связанное с Бхагавад-дхармой, и тогда вы это знание возьмете с собой в следующую жизнь. Иногда дети маленькие, они разбираются уже в духовных вещах. Это значит, что они в предыдущей жизни уже что-то сделали. Это значит, что это их знание, оно не может быть разрушено. Но все остальное знание, связанное с материальным миром, оно будет обязательно разрушено. Оно не останется с вами. Гуру Падпадма говорил, помни шлоку из Бхагаватама. Ты продан. Запомни, ты ученик, он продан лотосным стопам Гурудева. Но ученик так не думает. Настоящая дикша значит, что вы проданы, вы продали себя. Настоящая дикша значит, что вы сейчас продали себя, вам, вы себе не принадлежите больше. Вам ничего не остается делать, вам не нужно, у вас нет свободы. Если вы думаете, что я свободен, почему я не свободен? А по духовным вопросам я могу обратиться к Гурудеву, а по другим вопросам, зачем мне к нему обращаться? И Прабхупада объясняет, что если у нас есть такое понимание, то это не Гурударшан. Кто-то говорит, хорошо, я к Гурудеву могу обратиться по духовным вопросам, но Гурудева, он не говорит по-английски, он не знает химию, математику. Это не Гурударшан. Если мы думаем, что Гурудев, Гурудеву нельзя обратиться с любым вопросом. Гуру означает, что это сам Кришна являет себя в форме гуру. И Кришна означает, что все знание, оно исходит из Кришны. Откуда вы получаете знание? Все знание, какое бы ни существовало, все исходит из Кришны. Напрямую или косвенным образом все исходит из Кришны. В Упанишадах написано, после того, как вы узнаете Кришну, вам не останется ничего другого узнать. То есть, узная Кришну, вы узнаете все. В Упанишадах написано, если вы уже познали Кришну, то не остается больше ничего. Ваше знание, оно полное. После получения, после того, как я достигну лотосный стоп Кришны, все мои страдания закончатся, все мое неудовлетворение, оно исчезнет.
И я никогда не захочу больше ничего просить, ни денег, ни положения, ни какого-то материального, материальных каких-то наслаждений. То есть это признак того, что кто-то достиг лотосных стоп Кришны. После того, как вы узнали Кришну, ваше знание, оно полное. Вы можете сказать, что Вамсидас Бабаджи Махарадж, он не образован. Но как вы можете так сказать? Он родился в семье рыбаков. В семье рыбаков Вамсидас Бабаджи Махарадж родился, но он великий преданный. Материальное образование, благодаря материальному образованию вы можете иметь более высокое качество жизни в этом материальном мире, но бхакти, оно само по себе полное. Если у вас есть бхакти, то вам больше ничего не нужно, потому что у вас есть отношения с Бхагаваном, вам просто нужно их обнаружить. Отношения уже существуют, нужно их просто обнаружить, настроить, и нужно служить Бхагавану. Если мой Гурудев не может мне помочь, и если моя мать, мой отец не могут мне помочь возвысить сознание, тогда это ни гуру, ни отец, ни мать. Шика Шаранагати Бхактивинода Прана — это Бхактивинода Такура слова. И Прабхупада пишет вот эту шлоку «Прана Сэджара Сэйто Прачара». Если есть в нас жизнь, тогда мы можем проповедовать. Прабхупада пишет в Вайшнавке. Если в нас есть жизнь, признаки жизни, тогда мы можем проповедовать. Что он пишет в Вайшнавке? Если у кого-то есть признаки жизни, тогда он может проповедовать. Зачем вы проповедуете или вы обманываете только для того, чтобы собирать пожертвования? Наротам Такур, он пишет. Он написал 500 лет назад. Наротам Такур написал: «Я путешествую повсюду только для того, чтобы собирать деньги». То есть какое благо вы принесли людям? Глупые люди, они не понимают, они отказываются от абсолютной истины. Им нравится быть обманутыми. Вот почему они обмануты. Наротам Такур пишет: «Я путешествую повсюду, чтобы собирать пожертвования». И это правда, это факт. Попробуйте это опровергнуть. Вы добились чего-то конкретного, вы дали благо кому-то своей проповедью. Себе хотя бы вы принесли благо. Если я правильно поняла, обманываете себя и других. Прабхупада пишет: «Прана сэджар сэйто прачар». Если в ком-то есть признаки жизни, тогда он может идти проповедовать. Но если нет признаков жизни, если это просто мертвое тело, и я тоже это говорю, мы все воистину мы все мертвые тела, мы просто двигающиеся мертвые тела. Но когда мы получим назад свою жизнь, Бхактивинода Такур пишет: «Шаранагати Бхактира Прана». Шаранагати — это жизненная сила вашего бхаджана. И то, что имел в виду Прабхупада, его объяснил Бхактивинода Такур. То есть жизнь, признаки жизни — это означает иметь шаранагати. То есть разные преданные, они совершают преданность, но их настроение, оно не одно и то же. Бхагаван, он расик. Бхагаван хочет всегда испивать расу. Он сам является расиком, расик-шекар.
Он наивозвышенный расик. Если бы Бхагаван не был расиком, Бхагаван значит, что он хочет наслаждаться разными вкусами, разными расами. Он настолько расик, что он создает эти миры такими различными. Если вы посмотрите на одну птичку, вы увидите, здесь зеленое, здесь голубое, здесь красненького немножко, а здесь что-то желтое. Такая красота. Я смотрю на эту птичку, на одном крыле один дизайн, на другом другой дизайн. Посмотрите, кто создал этот дизайн? Вы создали? Или Эйнштейн? Не существует таких ученых, которые смогли бы такое создать. Все создано Бхагаваном. Смотрите, сколько различий существует. Сколько музыки создано, сколько мелодий существует, сколько стилей танца существует. И танец — это не просто танец, он в себе скрывает какое-то значение. Бхагаван, он такой расик. И Бхагаван хочет всегда наслаждаться новой расой. Ну, конечно же, не материальной расой, а трансцендентной, а пракрита расой. Таким образом, Бхагаван всегда приглашает новых преданных. Приходите, мы будем вместе играть. Бхагаван, он сам по себе полон, он удовлетворен в самом себе. Вы можете спросить, а зачем Бхагавану это все надо? Что, он не удовлетворен, что ли? Он хочет наслаждаться разными расами, чтобы получить удовлетворение? Но Бхагаван, он полон, у него нет, он полностью удовлетворен. У него есть такое настроение, он хочет совершать игры. Он сам по себе удовлетворен. Тем не менее, ему нравится наслаждаться новыми расами. О, вот эта джива, она может ко мне прийти, и мы тогда будем обмениваться этой расой. И Бхагаван, у него такое настроение игривое. Бхагаван хочет с нами играть. Пребывает всегда в игривом настроении. И Бхагаван говорит, если я один, то как же я могу играть? Мне кто-то нужен, чтобы с ним играться. Как кто-то может играться один, сам с собой? Поэтому нужен кто-то. В Падмапуране написано, я совершаю разные лилы, и я все это делаю для моих преданных. Мне это не нужно. Единственная причина — это чтобы принести радость моим преданным. Я совершаю разные лилы в качестве разных аватаров с разными преданными. И преданные, когда они слушают эти лилы, они вдохновляются, о, Бхагаван, он такой преисполненный любви. Когда Гопа Кумар, он в конечном итоге попал в Голоку, он увидел, как Кришна возвращался из полей со своими друзьями, пастушками. Гопа Кумар, он зашел на Голоку, и Кришна, он ринулся к Гопа Кумару, и Гопа Кумар, он также побежал навстречу Кришне, и они обнялись, и Кришна сказал, «О, мой друг, почему ты так долго не приходил? Я тебя уже так давно жду». Посмотрите, какое у Кришны сердце. Посмотрите, какое сердце у Чайтанья Махапрабху. Он обнимал всех преданных. Почитайте Чайтанья Чаритамриту, Чайтанья Бхагавату. Столько любви у Бхагавана, но мы не можем этого понять. Вот почему мы не вдохновлены, вот почему мы не совершаем баджан. Мы не осознаем, насколько он Бхагаван милостив. Мы не понимаем этого. И завтра также я поговорю более подробно на эту тему. И вчера я говорил о том, как Бхагаван
привел этот вот список личностей, которые достигли лотосных стоп его. Только благодаря сатсанге все они получили мои лотосные стопы. Они не разбираются в этом во всем. У них нет интеллекта. Животные, они движимы их инстинктами естественными. А тигр, он гоняется за своей добычей. У них нет интеллекта. Вы слышали имя Васишта Муни? В тот день я вам рассказал историю, которая произошла между Васиштой и Вишвамитра Муни. Васишта Муни написал: ахар — это значит кушать, и это что-то, что нас объединяет. Может быть, люди едят более таким сложным образом, но животные, они тоже едят, и животные спят, и люди спят. Бай — это страх. «А, мне нужно положить деньги на счет в банке, иначе что будет с моими детьми?» Но они не знают, что единственный защитник — это Бхагаван. Я никогда не принял даже ни одной пайсы от Гурудева. Бхагаван и Гурудев, они меня поддерживают. И у меня не было никогда счета в банке. Я знаю, что Бхагаван, он всегда поможет. И у меня нет никаких ожиданий. И всю севу, что я сделал, но все как-то продолжается. Каким образом? Я не знаю. Я жил во Вриндаване, и я просил милостыню. И когда я вернулся сюда, или там, когда я просил милостыню, у меня не было даже кастрюльки, чтобы рис сварить. И тогда одна пожилая женщина, она мне дала кастрюльку, и тогда я варил в ней рис. И какие бы пранами я ни получил в моей жизни, я все это использовал. Я это отдавал кому-то, чтобы там он деньги собрал на какую-то севу. И, в общем, за эти деньги я публиковал книги. Я начал вот эту вот севу по публикации книг много лет назад. Вы все пришли только вот недавно. Вчера Бабаджи сказал. Но севу по публикации книг я уже давно совершаю. Каким образом все это вышло? Каким-то образом. Ну, кто бы мне ни предлагал какие пожертвования, я все это отдавал на печать книг. Бхагаван, я верю, что Бхагаван, он поддержит меня. У меня не было денег даже на билет, чтобы куда-то поехать. И я отдал все деньги на печать книг. И Бхагаван помог мне добраться до Вриндавана. Вам нужно иметь веру. Если вы поверите, то вы получите божественную поддержку, помощь. Если вы верите в Бхагавана, в Гуру Вайшнава, тогда, несомненно, вы получите божественную помощь. Это случится автоматически. Животные, они движимы естественными инстинктами, но Чайтанья Махапрабху, он дал им прему. Тигры стали танцевать. Да. И есть этому доказательство. Балабхадра, он был в то время с Махапрабху.
на, в южном путешествии по югу Индии с Махапрабху там был Кала Кришнадас, он потом все рассказал. А на севере с Махапрабху был Балабхадра. И он испугался, там был тигр. И Махапрабху стал повторять мантру, и тигр затанцевал. Олени и тигры затанцевали вместе. Как это возможно? В Бхагаватам написано, если вы не верите, откройте Бхагаватам. Во Вриндаване тигры и олени все, ну как бы, друг с другом общаются. Это странно так. Тигры и олени, они не могут дружить, но они дружили во Вриндаване, играли друг с другом. Тигр играл с Махапрабху, Махапрабху повторял Харе Кришна, и тигры танцевали. И Махапрабху хотел принять омовение в озере, и пришел слон или слоны, и тогда Махапрабху обрызгал их водой. И после того, как они получили воду из рук Махапрабху, они получили прему, и они стали петь. Слоны запели, но вы в это не верите. И есть этому доказательство. Балабхадра сказал, когда он вернулся, он рассказал, смотрите, как это все странно. Я увидел, как тигры, и львы, и олени танцевали, обнимались. You can search one inn or any hostel where you can stay. Where I can search. I used to go to, you know, Himalaya, this is no French music. И я когда путешествовал, то не было места, где остановиться, и просто я под каким-то там укрытием ночевал где-то. У меня не было возможности остановиться в хостеле или еще где-то. У меня не было денег. Мои деньги — это Бхагаван. И мы были в Гималаях, у нас не было ничего. Каким-то образом мы достали немного риса. И мы нашли три камня, поставили их на землю, закрепили и поставили кастрюльку на них. Собрали сухие ветки, листья и устроили там костер. Даже у нас не было спичек, мы их попросили у кого-то, дай нам спичку одну, чтобы зажечь костер. И мы таким образом мы готовили еду, были постоянно довольны. Удовлетворение, оно приходит таким образом. Если вы будете искать удовлетворение вне, у вас этого не получится. Мир удовлетворения находится внутри вас. До тех пор, пока вы будете искать мир вне себя, вы его не найдете. Но когда вы заглянете в самих себя, вы увидите, что там удовлетворение, мир, благодать. Коровы, олени или другие животные, у них нет интеллекта. Наш Вашишта Муни говорит, что животные, как животные, так и люди, они спят, едят, испытывают страх. Животные боятся, и люди тоже боятся. И животные плодятся и размножаются, и также и люди. То есть все вот эти виды деятельности, они схожи. Но какова самая главная разница между животными и людьми? Люди, у них есть рациональность, они осознают, что такое хорошо, что такое плохо. И у людей, у них есть возможность вести самих себя. Бог помогает тем, кто помогает себе сами. Если вы не
нечестны сами собой, то кто вам может помочь, Гурудев? Если вы будете честны самими собой и разберетесь, что к чему, тогда Гурудев сможет вам помочь. То есть, я так понимаю, самокритичность, вот это вот качество должно присутствовать. Животные, они не рассуждают. А те люди, которые не рассуждают, как положено, они становятся потом животными. Наш Сиддханти Махарадж, он однажды сказал в своей Харикатхе, «О, люди!» Он сказал так в своей Харикатхе, я слышал об этом. «О, люди! Как вы можете...» он сказал так, что собаки уличные однажды сказали людям, «О, люди!» Уличные собаки спросили людей, «О, люди, как вы можете заявлять, что вы выше нас? Мы ругаемся между собой за кусок хлеба, но вы ругаетесь между собой постоянно. Мы только ругаемся, потому что речь идет о выживании. Мы ругаемся за кусок хлеба, но вы ругаетесь по любой причине, даже в духовном мире. О, не позволяйте этому Махараджу говорить харикатху. О, он не знает, как уважать других. Да-да, он не знает. Вот почему он может говорить об абсолютной истине. Вы забываете о значении слова «тринадаби». Когда у кого-то нет тринадаби, он не может говорить харикатху. Тринадаби — это не спектакль. Я не могу вам показать тринадаби. Тринадаби — это нечто более глубокое. Прабхупада объясняет, когда у вас нет желания получить лаба пуджа пратишту, даже запаха желания нет. Тогда только в этом случае люди преданные могут говорить харикатху. То есть и это условие, которое задал Махапрабху, тринадаби сунничана шлока. Проповедь может быть совершена, когда вы установлены в тринадапи бхаве. Люди могут говорить все, что угодно, но не обращайте на это внимания. Продолжайте прилагать усилия для того, чтобы удовлетворить Кришну. Бхагаван Шри Кришна сказал Удаве, Удава, животные не обладают интеллектом. Птицы также не обладают интеллектом. Наги. Знаете, кто такие наги? Это своего рода змеи. Существа такие. Сидда. Все они очень легко достигли моих лотосных стоп. Только благодаря общению с преданными они развили в себе особое настроение, бау. У них ничего не было, они ничего не знали. И вот почему Бхагаван Шри Кришна сказал, даже после того, как кто-то приложил столько много усилий при помощи йоги, санкхья гьяны, кто-то совершал пожертвования, кто-то совершал аскезы, кто-то совершал яги. То есть эти люди, они прилагали огромные усилия, но им не удалось достигнуть моих лотосных стоп. То есть то, что невозможно, благодаря всем вот этим вот процессам,
что было невозможно благодаря всем этим процессам, было возможно по милости садусанги. Вы можете вкладывать столько много усилий, вы можете просто устать, разбиться, но это ни к чему не приведет. Но наги, птицы, животные, они получили, добились успеха благодаря сатсанге. Бхагаван говорит, только благодаря сатсанге. То есть, что вы можете получить благодаря сатсанге, это не может быть сравнено ни с чем, никогда. Бхагаван говорит об этом. Даже когда кто-то принимает саньясу, постарайтесь понять, о чем говорит Бхагаван. Даже те, кто принимает саньясу, они не могут получить лотосные стопы Кришны, если они не следуют по следам Гурудева. Вы объясняете шастры, но вы сами их не понимаете, у вас нет осознанности. Нам нужны осознанные личности, нам нужны осознанные саду, которые бы говорили, поддерживая себя своими реализациями, осознанием. Но кто-то может говорить несколько часов, у него большие способности. Возможно, кто-то настолько силен, что он может говорить несколько часов подряд. Но вот эта вот способность — это не бхакти. Многие из нашей гуруварги, они не говорили красиво, но у них было бхакти. И некоторые из них, они совершали проповедь. Кто-то был осознанным, но он не мог говорить, как положено. И Прабхупада, он постоянно прославлял их. Даже после того, как кто-то принимает саньясу, или если он будет объяснять шастры, если кто-то будет объяснять шастры. Все правила и предписания шастры, я думаю, что они для меня, не для вас. Все наставления шастры, я так считаю, что они все для меня. Я должен быть начеку, я не должен совершать ошибки. Люди за мной наблюдают, они смотрят на мой характер, они являются моими гуру, они за мной наблюдают, и если я совершаю какую-то ошибку, они мне об этом говорят, они являются моими гуру. И таким образом я не могу совершить никакой ошибки. Но если бы не было никого, кто бы за мной наблюдал, тогда я мог бы делать, что хотел. Вот это вот все наставления шастр, они для меня — это настроение правильное, которое у нас должно быть. То есть не других поправлять, а на себя смотреть, как я поняла. Один американский преданный, он поместил маленькую камеру в комнату Гуру Махараджа, когда он уже был в преклонном возрасте, может быть, за год, за два, как он оставил этот мир. Он поместил туда камеру небольшую, и никто об этом не знал. Они хотели узнать, чем Гуру Махарадж занимался по ночам. И он иногда плакал, иногда харинам читал, иногда плакал, кричал. Если вы не верите, то вы можете установить камеру в комнату вайшнавов, чем они занимаются. Но камера, она уже там находится, потому что Гуранга Махапрабху и Нитьянанда, они постоянно наблюдают за своими преданными. Нитьянанда постоянно смотрит. Если преданный совершает ошибку, он ему сразу же пощечину даст. «О, ты совершил ошибку». Камера, она уже находится в сердце. Каждый из вас, у него есть в сердце камера, которая наблюдает. Все записывается. И на компьютере, когда вы работаете, нужно постоянно нажимать кнопку сохранения, но в сердце все автоматически сохраняется. Что невозможно благодаря санкхья-йоге, пожертвованиям, садай, адай. Иногда чистые преданные, искренние преданные, они
ежедневно они читают Бхагаватам, они совершают джапу, тапу, все. Саддая значит, что ежедневно они читают писания различных Бхагаватам, Чайтанчаритамрита. Я вам сказала уже, что если у вас нет времени, все равно вам просто необходимо прочитать хотя бы одну страницу Чайтанья Бхагаваты. Все, каждый, абсолютно каждый должен читать Чайтанья Бхагавату. Если хорошо, может быть, без объяснений, но нужно читать Чайтанья Бхагавату. И Харикатху нужно слушать, по крайней мере, один раз в день. Я знаю, что у вас нет времени. Если у вас нет времени, вам нужно остановиться, поставить все на паузу и послушать одну Харикатху. Иногда вы не разовьете в себе силу. Вы можете совершать много служения. Если вы не будете воспевать святые имена и не слушать Харикатху, то ничего не выйдет. Вам нужно будет слушать, по крайней мере, одну Харикатху в день. Что невозможно, даже принимая саньясу, становится возможным благодаря сатсанге. И сейчас я вам объясню, поговорим о сравнительном анализе, о настроении Хануманджи Махараджа, Шанкар Бхагавана, Панчапандавов, Кунти Деви. Мы сделаем сравнительный анализ. Никто не знает, но Кунти Деви — это тетя Кришны. Это по отцовской линии тетя Кришны. И у нее очень такие теплые отношения с Кришной. Но Кунти Деви, она понимает, что это Бхагаван. Такая большая у нее любовь к Кришне. У Кунти Деви свое собственное настроение. Она совершает свой баджан особенным образом. А Уттара, знаете Уттару? Кто такая Уттара? Уттара — это жена Абиманю. Уттара — это жена Абиманю. Абиманю — это сын Арджуны. Абиманю, он погиб на поле сражения, его убили. Абиманю убили на Курукшетре. И убили его очень таким нехорошим способом. Это так нельзя драться. То есть это было нечестно. 4-5 человек его заманили в ловушку и убили. То есть это не по кодексу сражения. Если бы они один на один вышли с Абиманью сражаться, они бы не смогли его победить. Но они его заловили, заманили в ловушку и убили. Они не по-честному его убили. Но Уттара, она была беременная, беременная Парикшит Махараджа. И если вы послушаете Брихат Бхагаватамриту, мы хотим зайти в место, где постоянно говорится Харикатха. Вы знаете, кто такая Уттара и какое у нее настроение служения и какова ее особенность? Вы знаете что-то об Уттаре? У вас нет информации по этому поводу. Но если вам объясню, вы сойдете с ума. Бхакти Уттары, она более особенная, чем бхакти Кунти и Дропади. Ее бхакти, она даже более особенная. Но никто об этом не знает. Дропади обладает огромным бхакти. Но почему я вам так говорю? Я вам объясню завтра об этом. Почему? Почему ты так говоришь, Махарадж? Это своего рода шокирующая сиддханта. Как ты можешь такое сказать? Да, я вам приведу, я вам докажу это. Бхакти Уттары, оно особенное. Но мы об этом не знаем.
Завтра я вам приведу доказательства. Кунти Деви сказала Бхагавану Шри Кришне, когда Бхагаван собрался оставить их. Она сказала: «Никто не может тебя познать, О Прабху, никто не может тебя познать. Те, кто высокомерные, кто наполнены ложным эгом, по причине того, что они родились в какой-то важной семье или в богатой семье, все это своего рода, это временные отношения с миром, с материальным миром. Вам не следует думать, что вы принадлежите какой-то стране, родились в какой-то семье. В общем, Кунти Деви сказала, до тех пор, пока люди поддерживают свое ложное эго, которое подпитывается их рождением очень важным, или их образованием, или их красотой. То есть джанма, джанма, шварья, шрута, шри. Это все временное. Вы не концентрируетесь на истинных себе, то есть на вашей атме. И в этом заключается основная проблема. Кунти Деви сказала, что только те, кто нескинчен, вы можете сказать, как мы можем поверить, что Прабхупада был нескинченным? У него было 64 матха, и он был огромным ачари. Нескинчен значит, что не было никакого имущества. Шримати Радарани, она наивозвышенная нескинчен, и гопи, они тоже нескинчен. И Прабхупада говорит, что он сказал, после того, как я основал 64 матха, не Прабхупада говорит, а Прабхупада даже после основания 64 матха, он остался нескинченный. И он сказал, что я делаю все для того, чтобы удовлетворить Кришну. И мое единственное имущество — это Кришна. Когда в вашей жизни будет одно единственное имущество, это Кришна или Гуру Вайшнавы, тогда вы станете нескинченными, а иначе вы не нескинчен. И если вы не нескинчен, то вы не можете получить Кришну. То есть все вот эти вот личности получили лотосные стопы Кришны, но каждый случай, он не похож на все остальные. То есть то, что получили гопи, то, что получили все вот эти личности, это одно и то же? Нет. Несмотря на то, что Бхагаван сказал, все они получили мои лотосные стопы. Хорошо, это правильно. Но каким образом, что именно они получили? Я могу добраться до Дели. Кто-то может прилететь в Дели, кто-то может приехать или прибыть на поезде или на машине. То есть зависит все от этого. И завтра я продолжу обсуждение. Сегодня больше нет времени. Простите меня. Tadeva shashyata manaso mahasalam Tadeva sokarana vasosanam ninam Yaduttama slokujaso anugiyate Vancha kalpadur sikipasim Patitam pavana Vaishnavhyona Very concentration. You'll have to give full concentration. Full concentration.